год назад обратились на предприятие «Камины» Горбунова. С Сашей встретились предварительно, он мне дал консультации по всем отопительным приборам, по цене, по качеству. Мы с ним выбрали все приборы, которые мне были необходимы. Это печь в мастерскую, камин домой и топка в баню. Делали мы сразу все комплексом, 3 прибора одновременно устанавливали. Это и сократило время монтажа, и сэкономило мои деньги. Год прошел, все сделано вовремя, качественно. Я очень рад, что встретился с таким человеком, поскольку все желания, которые у меня были по вот этой позиции, они полностью реализовались. Мне только кроме хороших слов сказать нечего.